В давние времена каштаны были важной частью рациона многих народов. Сегодня мы вспоминаем традицию и узнаем все об этих съедобных каштанах, их историю, особенности и способы приготовления. Каштан, а точнее его плоды, особенно популярны во Франции, Италии и Испании. Французы каждый год в третий вторник октября отмечают День каштанов. А на острове Корсика есть своеобразный обычай: семья невесты в доказательство своей состоятельности должна выставить на свадебный стол 22 блюда из каштанов. Каштан – небольшой род листопадных деревьев семейства буковых, в котором состоит еще дуб и бук. Многие каштаны растут относительно быстро в высоту и ширину, довольно скоро набирая значительную толщину ствола. Особенно в этом усердствуют американские каштаны, устремляясь в небо на 60 метров. Слово «каштан» также относится к съедобным фруктам, вырастающим на одноименных деревьях. Да, ботанически каштан не является орехом, как его называют кулинары. Плоды, вырастающие из цветков растений и имеющие семена для размножения, относятся к фруктам. Каштаны растут гроздьями по одному или несколько, до 7 орехов, внутри несъедобной колючей обертки-плюски. Внутри каштан гладкий, блестящий, темно-коричневого цвета и покрыт скорлупой, с одной стороны он плоский, с другой – закругленный. Примерно в то время, когда плоды достигают зрелости, обертка становится желто-коричневой и распадается на 2-4 части. Чаще всего она раскрывается полностью, и выпускают каштаны только после падения на землю. Открытие частично происходит из-за влажности почвы. Польза каштанов. Всего 10 жареных каштанов содержат 17% дневной потребности клетчатки. В продуктах растительного происхождения, таких как орехи, она может помочь поддерживать здоровье ЖКТ, снизить уровень холестерина, плохого холестерина и способствовать здоровому весу. В то время как миндаль и арахис богаты белком, каштаны преимущественно содержат сложные углеводы, которые организм медленно переваривает, образуя стабильный источник энергии. Продукты с высоким содержанием клетчатки и сложных углеводов также оказывают менее немедленное воздействие на уровень сахара в крови, хотя витамин С более известен тем, что укрепляет иммунную систему, аскорбинка еще поддерживает образование кровеносных сосудов, хрящей, мышц и коллагена всего организма. Антиоксидант также защищает клетки от разрушительного воздействия свободных радикалов и способствует усвоению и хранению железа. В чем еще польза каштанов? Медь, содержащаяся в каштанах, как и витамин С, поддерживает здоровье кровеносных сосудов, нервов, иммунной системы и костей, а также способствует усвоению железа. Около 10 жареных каштанов обеспечивают 21% рекомендуемой дневной нормы этого микроэлемента. Как готовить? Каштаны можно есть сырыми, но обычно их отваривают, жарят, запекают на огне, готовят на пару и в печи или жарят во фритюре. Варить каштаны нужно до полной готовности. Это лучший метод, если собираетесь размять каштаны или протереть их через сито для получения пюре. Каштаны с надрезанной скорлупой можно накрыть фольгой и запекать в разогретой до 200 градусов в духовке, время от времени помешивая 20-30 минут, после чего использовать. Например, посолить и есть просто так, как едят семечки или орехи. Совет: после приготовления держите каштаны в тепле, чтобы кожица не прилипла к ореху, когда он остынет. Есть два основных способа приготовления каштанов, чтобы скорлупа и кожица отделялись с минимальными усилиями: запекание или приготовление на пару. Каштаны также можно добавлять в супы, обжаривать и добавлять в пасту, запеканки, использовать для приготовления десертов, например, мороженого. Свежемороженые каштаны можно предварительно обжарить и потом использовать, скажем, в супе с белыми грибами. Маринованные каштаны – уже готовый продукт, без дополнительной обработки их можно добавить в салат, например, в сочетании с апельсином или с филе копченой утиной грудки. Как выбирать? Покупая свежие каштаны, отдавайте предпочтение округлым, твердым каштанам без пятен и повреждений на скорлупе. Ищите большие блестящие орехи, которые кажутся тяжелыми для своего размера, без трещин и сколов.
убедитесь, что каштаны не высохли. Для этого потрясите орехи, звук не должен быть звонким. Как хранить? Каштановые орехи почти наполовину состоят из воды, поэтому их нельзя долго хранить, уже через 4-5 дней они становятся сухими и жухлыми. Определить свежесть каштана можно, надавив на него пальцем, и если оболочка деформируется, значит, орех лежит на прилавке уже несколько дней. Хранить каштаны нужно в прохладном сухом месте, но не более 4-5 дней. Не следует хранить их в пластиковых пакетах, так как они могут покрыться плесенью. Как сырые, так и жареные каштаны могут храниться в морозильной камере в течение примерно 6 месяцев. Приготовленные и очищенные каштаны можно заморозить и хранить в холодильнике до 9 месяцев. Как чистить? Для приготовления скорлупу свежих неочищенных каштанов необходимо надрезать, вырезав на скорлупе букву X или хотя бы Y. Это позволит скорлупе отделиться от ореха во время приготовления. Не очищайте скорлупу заранее, каштаны высохнут в течение 4-6 дней после извлечения из скорлупы. Всем огромное спасибо за просмотр, и если информация была полезна для вас, подпишитесь и поставьте лайк. Всем удачи и пока!